Так, вот, Ильдар, хотелось бы еще такой вопрос разобрать, про коридор затмений поговорить. Мгм. Вот, можете рассказать подробнее, что это такое вообще? Ну и как оно влияет на людей? Вот, вообще вот для тех, кто не понимает даже, что это вот, расскажите вот для таких именно людей. Вообще, коридор затмений – это событие, которое больше относится к разбору из астрологии. Я не астролог, но я скажу так. Сейчас, когда идет событие перехода, вот это действие перехода Земли и всех ее жителей, вот в этот период, как будто бы вы заметили, что одно событие за другим. Хотя раньше такого не было. Вот такие глобальные события были раз в год, два раза в год. Сейчас эти события прям идут один за одним. То ретроградный Меркурий, то Марс приблизился, то Венера отдалилась, то вот затмений. Коридор затмений сами себя представляет два затмения в один период. То есть лунное затмение и солнечное затмение. Это, считаю, глобальные события, которые происходили редкостно. Редкостно. Что из себя сегодня представляет коридор затмений? Это, в первую очередь, возможность проявления того, что было скрыто. Тайное становится явным. Это возможность сейчас обратить внимание на то, что происходит, на то, что было скрыто от вас, на то, с чем нужно работать. В первую очередь, коридор затмений. Вот я всегда опираюсь на факты, которые происходят в моей жизни. То есть, вот мои клиенты обращаются, я вижу, что происходит именно вот в эти события со знакомыми и так далее. И основываясь на вот этих фактах, я пытаюсь изложить вам. Ну и та информация, которая мне приходит, ту информацию, которую я получаю. Вот коридор затмений, он в первую очередь сейчас влияет на психику людей. С греческого «пси» переводится «душа». То есть то, что у вас сейчас есть в душе, вот это все и проявляется. Если у вас есть обиды, то обиды вылазят. Если у вас есть гнев, гнев вылазит. Если у вас есть зависть, зависть вылазит. Если у вас есть чувство вины, вина вылазит. Вот эти все процессы просто выходят наизнанку. И человек находится в непонятном состоянии. Он ощущает непонятное настроение, непонятные чувства у него. Хотя солнце светит, птички поют, а человек не понимает, что с ним происходит. И это не связано с сознанием, с аналитикой. Люди пытаются объяснить, почему у него такое состояние, логикой. Ребята, дорогие мои, друзья, это возможно сейчас. Вот вам показывают, с чем вам нужно начать работать. Не сидите, не ждите. Обращайтесь к специалистам. Ищите выходы. Вот сейчас есть те люди, которые действительно могут помочь. Мы работаем, мы помогаем. У нас записи, да, у нас много людей. Поэтому не ждите, начинайте это делать сейчас. Также коридор затмений, он, например, про то, что выявляет. Я вам расскажу пример, который происходит с моими знакомыми, с моими клиентами. И вот вчера, например, мой один знакомый спросил у меня: Ильдияр, я вот сейчас хочу поехать купить машину. Ну, я спросил, какую машину. Он, в общем, хочет джипа. Вот, и, ну, посоветовавшись со мной, я его отправил, говорю: хорошо, иди смотри, все, что там есть в этой машине, само все раскроется. Приехав туда, он мне перезвонил после осмотра машины и был удивлен тому, что я сказал. Я ему сказал: все, что не так, ты увидишь там, оно все вылезет. Когда он приехал, естественно, по фотографиям машина была там в идеальном состоянии, она вся блестела. И там единственные косячки, которые он там видит, которые ему описал хозяин, это чуть-чуть маленький осколок шпаклевки на багажнике. Приехав туда, багажник джипа,
он не открылся. Он полностью сломался там. Хозяин был в недоумении, и ему было очень стыдно. Помимо, ладно, багажник, он говорит, мы стали заводить машину, машина не завелась. Вот смотрите, что происходит. Вот тайное становится явным. Поэтому, друзья, ну, то, что было раньше, все, это уже перестает работать. Выкидывайте это. Вот эти обманки, они не сработают. Вы просто сами себя подставите. Не получится пихнуть, как говорится, кота в мешке, как это работало раньше. Не получится этого сделать. Ну и для всех будьте аккуратнее. Не стоит самого себя подставлять. Лучше правду говорить. Потому что если вы этого не сделаете, ну, за вас сделает коридор затмений. Вот еще одно событие. Одна моя клиентка мне сегодня написала, что она покупает квартиру, договорилась с человеком, заплатила аванс. Человек, вот они должны были уже оформлять. И вдруг выявляется, что у этого продавца для продажи квартиры нужно взять разрешение, а разрешение должны дать бывшие владельцы квартиры. А бывшие владельцы квартиры не дают разрешения, потому что, я так понял, потому что он имел задолженность перед этими бывшими владельцами, в общем, и с госрегистра. Видите, что происходит? Друзья, все выявляется, все выявляется. Сейчас это новый этап, который закрепится здесь. Если вы раньше у вас получалось что-то, то теперь этого не будет. Теперь не получится кого-то обвести вокруг пальца. Вы сами себя подставите. Вас выводит на честность, на чистоту. Если раньше вы попадали в какие-то, в такие ситуации, где, вас обманывали, есть такие люди, да, они очень доверчивы, то, дорогие мои, я вас обрадую. Теперь вас обмануть не получится, потому что все, что вы будете делать, все, с чем вы будете взаимодействовать, все это будет проявляться. Поэтому давайте все дружно вместе поблагодарим коридор затмений, что он делает глобальные трансформации в нашем бытовом мире, в нашем материальном мире. Это и есть чудеса. Это событие, одно из чудес квантового перехода.